Hello, то есть с вами на связи Фоксрей. И со мной сегодня нету никого. Не знаю. Кстати, у Кэт 30-го день рождения. Если что, по-тихому напишите в комментарии. А я Кэт покажу вам офигеть. Ладно, ребятки, мне 30-го, запомните. Сегодня я, как это ни звучало, у меня просто идеи ноль, чтобы снять. Я, и в эту страну не звучало, решила снять рум-тур будки для собаки у нас. Ну, короче, 2 собаки в будках, поэтому давайте. Ребятки, мы идем. Вот я красивчик, красавчик. Кстати, я подстригся, как новую стрижку, да, это лысенький. У Герды вот у нас спаниель. У Герды тут есть миски, 2 мисочки. Вон, одна с водой, одна корм уже закончился. Вот такая будка. Здесь, если не считать, что собака живет, и разъем вот такой вот, то даже я там мог бы поселиться. Герда у нас спаниель. Да, ребята, всем привет, я Герда. И всем пока. Да, вот так вот у нас разговаривает Герда. А пока мы идем, для вас это будет как минутка. Подождите минуту. Здравствуй, Васек. Это Вася. Кот начал ласкать. И вот это вот, смотрите. Да, это, кстати, мальчик. Вот у нас Сара, порода гончая. Миска с едой. Миска с едой. Кстати, у нас все собаки ласкательные. Миска с едой. Миска с водой. 2 этажа. Даже я могу поместиться, если здесь нажала собака. Но у нее здесь 2 этажа. Это красота. На одном без стенки она может почилить, а на втором а на первом она может поспать. Ну вот как сейчас называем. Там тоже еда. Да. Вот Васек. Конечно, котик ласкательный, смотрите. Ладно, я пошел. Ребятки, все. Всем пока и до свидания. С вами был Фоксрей. А теперь сбрасываем.